Приветствую, друзья, приветствую всех моих подписчиков, приветствую всех зрителей. Вы на канале Магрыб, с вами Владимир. Решил выехать на окуня. Заскучился за окуневыми поклевками, за бойким днепровским окунем. Выехал я вечером, но, конечно, волнение такое на Днепре, как вы можете наблюдать. Конечно, погода не очень окуневая, дугу выдувает, скорее всего, будет выдувать. Ну что ж, уже приехал на точку, будем сейчас с вами ловить окуня. Окуня буду ловить я на микроджиг, 3-4 грамма, ушастик, силикончик, ну как положено. Итак, мы на месте, приступаем к рыбалке. Первый есть. Да, ветрено. Дуга, конечно, выдувается, петля. Так, тяжело немножко рыбачить, но будем надеяться на чувствительность снасти. Небольшие подбросы. Пауза, все как по классике, окунь бойкий, первый такой небольшой, ну посмотрим, может все-таки есть и покрупнее. Опа! Есть такой хороший какой-то. Ух ты! Бойкий. Оп. Красавец. Ох. На активную приманку. Опа! Хороший. С дальняка. Да. Мелочь, но приятно. Да.
Да, боковой ветер, конечно, сдувает дугу. Ну ничего, выдувает дугу, ну ничего, мы приспособимся. Опа, прям возле лодки. Оп. Опа! Красавец какой-то. Такой неплохой.
Ай-яй-яй. Была поклевочка. Такая гарная. Стянула силикон. Ну что ж, дорогие друзья, рыбалка на этом, наверное, будет заканчиваться. Клев ослабел, окунь уже как-то так неактивно берет, может уже куда-то сместился, я не знаю, не клюет. Окунь не клюет, потому что у него нет клюва. Но тем не менее, окуня я поймал, были досадные поклевочки, которые я не реализовал. Ну, место перспективное, буду приезжать. Спасибо, что были со мной, спасибо, что смотрели это видео. Не забывайте подписываться. Если видео понравилось вам, поставьте лайк, добавляйтесь в друзья. До новых встреч, всем пока!